прошу тебя, позови меня, скорее, скорее меня позови. И мне подари тобой вознесенные тайны манящие в небесной лазури, волшебно-хрустальные весенние крылья лебединой любви. Скорее, скорее слышишь меня, ты меня слышишь, очень прошу, скорее возьми хоть взаймы у сказочной феи, только скорее взять поспеши весенние крылья лебединой любви. Скорее. Торопись, я хочу прилетать наяву во сне в объятия твои, ночами и днями одна без меня. Не таясь умилённо в легком порыве, душе раскрывала весенние крылья лебединой любви. Мечтая, влюбилась и долго молчала. Почему, почему? Ведь знала мои тайные чувства, что пленили твои журные грёзы. Бессонные ночи звёздно доили весенние крылья лебединой любви. Ну скажи, почему, почему ты молчала? И только сейчас на вопросы мои стесняя шептала живые слова, тихо и сладко, словно молилась, и вдруг оживила душевные крылья взаимной любви. Почему ты молчала? Скажи, почему? Ну скажи, почему? Муки вопросов были наивны после того, как мы поселились и стали медовые. В их счастье закружил и унес в поднебесье и глухонько нас в весомых райских кушинах. Это речитатив. Это была песня, это речитатив в конце. Так.